первый раз. Бывает, все, да, ничего страшного, рассыпалось. Тоже бы костер их брось. Ну все, промазал, давай. Поджигай вот здесь, где бумажка. Руки растут. Давай вот с этой стороны сядь, где бумажка. Видишь, с той стороны? Или подсовывай тогда руку. Ну давай, если ты справишься, я верю в тебя. Или тебя сначала научить зажигать спички. Ну сильнее. У меня есть зажигалка, но я тебе ее не дам. Давай, к бумажке. Кинул? Да. Ну? Ну! Не дуй, не надо дуть. Сейчас, стой, жди.